Всем здравствуйте! Хотела бы рассказать о печке-камине Мета Амур, угловая у нас. У нас печка стоит уже 1,5 года. Собственно, с ней ничего не произошло за это время. Мы очень довольны. Долго тоже выбирали, смотрели, читали отзывы и сомневались, но совсем не жалеем, что приобрели именно такую. За счет ее угла очень удобно, что влезают в топку длинные поленья поперек, как можно ставить. Влезают даже, наверное, по 40 сантиметров. За это время вот даже остались все, как они, какие-то веревка, как прокладки, наверное. Единственное, треснул один кирпич, но здесь, наверное, не видно. Но нам сказали, что это не страшно, и можно его даже пока не менять. Горит она очень хорошо. Тяга хорошая. Единственное, у нас стоит труба сразу прямая наверх. Наверное, это тоже связано с этим, потому что нас предупреждали, если делать трубу в бок, то может нарушиться тяга. У нее сзади есть вентиляционные, вот они сверху, и вот здесь с боков. Из них, прямо из этих отверстий, идет прям тепло. За счет этого быстро достаточно помещение прогревается. У нас помещение 18 квадратных метров. Печки для такой площади вполне хватает, чтобы быстро прогреть. Нагревает она буквально, если закинуть пару поленьев и один брикетик, прогревает до 25-28 градусов. Ну, больше и не надо, потому что становится очень жарко. Но потом постепенно все тепло расходится по всему дому. Единственное, мы сделали ошибку. Стали закладывать одни брикеты. Практически полностью перекрывали эти поддувы, перекрывали полностью трубу. Очень быстро коптилось стекло, потом тяжело очень отмывалось. И даже в трубе что-то там налипло, и в одном положении застревала вот эта точка. Тоже консультировались со специалистами. Нам сказали, что сильно перекрывать нельзя, и за счет того, что не очень большой жар, а медленное тление, здесь там или смола, что-то налипает. Посоветовали нам максимально ее прожарить. Буквально через недельку у нас вся труба сама очистилась, все продолжило крутиться и работать в нужном режиме. В общем, вот так. Так что мы очень довольны, очень рады, что выбрали этот вариант. И вам тоже всем советуем. Всего хорошего!